Айсен Сергеевич Николаев. Академия является уникальным учреждением как высшая научная организация республики, миссия которой является интеграция научного потенциала республики для обеспечения экономического, социального, гуманитарного и культурного развития республики, усиления роли науки в воспитании молодого поколения. Якутия входит в число немногих субъектов Российской Федерации, которые смогли создать свою национальную академию наук. Айсен Сергеевич Николаев. Выступая на первом пленарном заседании перед избранными академиками, он связывал деятельность Академии наук с разработкой крупных проблем республики на рубеже 2 веков и перспективных задач начала следующего столетия. Сегодня, приближаясь к рубежу уже второй четверти нового века и отмечая 30-летие Академии, мы видим, что ее создание заняло особое место в ряду исторических событий развития нашей республики. Чтобы лучше осознавать это, мы никогда не должны забывать, в какое время была создана Академия науки. Это был период после развала Великой Державы, слома государственных и общественных институтов, разрыва коммуникаций во всех сферах и одной из самых уязвимых, пострадавших тогда, я считаю, сфер науки. Я убежден, что научный потенциал Якутии, сформированный в мощном русле советской науки, в это кризисное время был сохранен, в том числе благодаря политике нашего первого президента, во взаимопонимании и взаимодействии с Российской Академией. При этом нельзя не отметить, что в деятельности Академии наук республики были, конечно же, и непростые периоды, когда существенно сокращался ее функционал, происходили серьезные структурные изменения, порой были голоса о возможности ее закрытия. Но я абсолютно убежден, что миссия Академии быть выразителем передовых идей для экономического и духовного развития республики остается неизменной, как неизменно востребованными остаются результаты деятельности наших ученых. Эта миссия сегодня обрела новую значимость. Президент России Владимир Владимирович Путин объявил в нашей стране десятилетие науки и технологий. В числе основных целей президент определил вовлечение исследователей в решение важнейших задач развития общества и страны. В 2021 году у нас в республике была принята новая редакция закона о науке и государственной научно-технической практике. Нововведения коснулись в том числе полномочий Академии наук. Академия наук республики является главным координатором реализации решений по поддержке научной сферы. В том числе ведется работа по актуализации концепции развития ведущих научных школ, в рамках которой они будут поддерживаться на конкурсной основе. Поддержка профессионального роста молодых ученых. Без этого, конечно же, у науки нет будущего, и я считаю важнейшей задачей Академии наук именно масштабное вовлечение молодых талантов в научную деятельность. В этих целях мы учредили 10 ежегодных грантов главы республики молодым ученым и студентам в размере 500 тысяч рублей каждый. С 2021 года также возобновлена практика поддержки молодых ученых через республиканские научные фонды. Настоящее и будущее Академии науки Якутии я вижу в усилении ее роли как ключевого интегратора с российским академическим сообществом, вузовской и отраслевой науки. В новых реалиях, когда наша республика объективно уже становится одним из важнейших плацдармов поворота России на восток, эта роль Академии нашей республики особенно востребована. В этом же ключе, безусловно, важна и результативность научно-образовательного центра мирового уровня «Север», территории устойчивого развития, созданного в партнерстве 5 дальневосточных регионов. Академия наук здесь в полной мере должна выступать как координирующая структура интеграции ресурсов Якутского научного центра, Сибирского отделения Российской академии наук, научных институтов, Северо-Восточного федерального университета имени Максима Кировича Амосова с реальным сектором экономики. Ожидания здесь весьма высоки, и я ставлю генеральную задачу именно следующим образом. Внедрение результатов научных исследований мирового уровня должно привести, на самом деле, к настоящим технологическим проблемам. И эти результаты не должны просматриваться в какой-то очень отдаленной перспективе, но уже сегодня должна быть не наблюдателем и благополучателем, а движущей силой тех преобразований, которые требуют сегодня. Проектом
новых целях в области проблематики изменения климата, деградации вечной мерзлоты, воспроизводства минерально-солевой базы, устойчивости северных экосистем, клеточных технологий, геномной медицины, биотехнологий должны привести к реальному ускорению трансфера технологий, знаний и кадров в отрасли экономики и в социальной сфере. Важнейшим практическим итогом, конечно же, должно стать улучшение условий жизнедеятельности человека на Земле. Я, конечно же, всецело поддерживаю наших ученых в стремлении к очень амбициозной задаче вхождения нашего научно-образовательного центра в пятерку ведущих НОЦ России и мирового уровня. При этом хочу еще раз подчеркнуть роль Академии наук Якутии как интегратора всего научного сообщества. Год назад на встрече с президентом Российской академии наук Геннадием Яковлевичем Красиковым мы обсуждали ход и перспективы научных исследований в нашей республике, в числе которых изучение глобальных вопросов, включая изменение климата и криолитозоны, освоение недр, развитие Северного морского пути и необходимой инфраструктуры. Я благодарен руководству Российской академии наук, Сибирскому отделению Российской академии наук, в целом российскому научному сообществу за высокую оценку уже состоявшегося и будущего вклада якутских ученых в научное и технологическое лидерство нашей страны. В целом считаю необходимым расширение масштабов научных исследований, направленных на пространственное развитие уже всего Северо-Востока и Арктической зоны России. Уверен, что такая работа должна вестись в тесной интеграции с родным для нашей якутской науки Сибирским отделением Российской академии наук во главе с Владимиром Николаевичем Парамоновым. Это чрезвычайно важно для достижения результатов, значимых не только для Якутии, но и для всей страны. Безусловно, комплексное научное сопровождение должно быть настроено на уникальные особенности Якутии, на дальнейшую реализацию гуманитарного, культурного, хозяйственного потенциала. Сегодня актуален социальный заказ с приоритетами экологии, устойчивости природных и сельскохозяйственных ландшафтов нашей территории, экономической эффективности традиционных отраслей. Особое место занимает разработка современных форматов сохранения и развития языков культурного кода северных народов. При этом считаю очень важным именно не спонтанный, а научно обоснованный подход к решению таких задач, конечной целью которых является народосбережение населения. Я уверен, что ученые Якутии, как и научное сообщество всей России, в крайне непростое для всего нашего Отечества историческое время полностью связывают свою деятельность с благом для российского общества, для нашего общего будущего. Уважаемые коллеги, друзья, ученые, как никто другой, наверное, понимают, насколько стремительно сегодня меняется мир. Я всегда говорю то, что 5 лет назад, даже 2-3 года назад было передовым, завтра уже может стать тормозом для развития. Сегодня для нашей республики ответственность за развитие колоссальной территории, любое торможение, узость целей, перспектив, они абсолютно непозволительны. И вклад научного сообщества в наше развитие просто неоценим. При этом якутская наука и фундаментальная, и прикладная обладает уникальными компетенциями во многих областях. Уверен, что Академия наук Республики, все наше научное сообщество будет опорой в нашем движении к общей цели – благополучия каждого, процветания в родной Якутии и всей нашей великой России. Еще раз благодарю ученых республики, ветеранов, молодых исследователей за развитие нашей науки, за совместную плодотворную работу и сотрудничество. Желаю всем успехов, сил, оптимизма, поисков новых научных идей и открытий. Ну и с наступающим Новым годом! Начинаем церемонию вручения наград.